Сейчас я буду делать укладку на Dyson. Предварительно на кожу головы я наношу сыворотку для роста волос. На длину я наношу несмываемый уход, который достраивает мой волос до идеального. То есть я работаю с липидным слоем. Идеальный волос вы увидите в конце видео. Дальше я беру Dyson. В целом не важно, на что сушить, важно как. Беру свою любимую насадку и укладываю волосы на расческу брашинг. И посмотрите, какие гладкие блестящие волосы я получила в итоге. Хотя у меня волос очень пористый, если с ним ничего не делать, то он будет торчать в разные стороны. Но шик.